вытянулся в струйку. Ну, выгоняй ее, сейчас всю сетку склюет, Юки. Ну, что ты смотришь? Ну, какой ты хищник. Все, улетела, досиделся. Вот так вот. Арбуз, да, спрятался от пылесоса. Ты мой хороший, так внимательно слушай. Че, спрятался от пылесоса, да? Никто тебя не достанет. Да. Там чистенькая пыль протерла. Отдыхай, лежит, да. Ты ж мое солнышко.